Виктор Иванович, прокомментируйте, пожалуйста, решение сегодняшней сессии. Решение, которое касается деятельности регионального центра развития электронного управления Автономной Республики Крым, можно комментировать как факт прекращения его деятельности в городе Судаке, а соответственно и Автономной Республики Крым. Решение центра помещения, передачи его другой организации, поставило точку на вопросе его дальнейшей работе. Таким образом, видимо, наши власти, то есть органы, институты гражданского общества не нужны. Нужны, видимо, другие, то есть другие институты, которые не связаны ни с прозрачностью власти, ни ее доступностью, ни ее понятностью. Кому передано здание, помещение? Ну, решением сессии здание передано на льготных условиях аренды СБУ в городе Судаке. А когда будет сама передача происходить? Неизвестно? Неизвестно. И куда должен переместиться или что делать центр, тоже неизвестно. То есть по центру решения принято не было. Что будет с исполкомовским сайтом? Центр не работает, естественно, сайт тоже не работает, потому что условия для его поддержки, для его наполнения, для его сопровождения центра нет. Вас приглашали на какие-то предварительные обсуждения? Нет, ни на комиссии городского совета, ни возможности выступить на сессии. Нет, такая возможность предоставлена не было. Вы заранее знали о том, что будет принято такое решение? Или выдвинул такой вопрос на сессию? Узнал я этот вопрос по дороге со Львова в Симферополь, когда я возвращался из форума, который был организован Львовским городским советом, городской головой Садовым, на тему электронное управление в Украине, эффективная власть для граждан. Как давно это было? Это было с 19 по 21 декабря. Ноября. И что вы теперь собираетесь делать? Честно говоря, я сейчас должен поставить известность тех, кто организовал и образовывал центр в Крыму и, в частности, в Судаке, и расположение его в Судаке. То есть я поставлю известность представителя президента Украины в Крыму, господина Плакиду Виктора Тарасовича. Он подписывал меморандум об открытии этого центра. Поставлю известность Кабинет министров Украины, потому что вторая подпись — это Министерство регионального развития и строительства Украины. Поставлю известность спонсоров, это Международный фонд Відродження, который помогал финансово и технически, организационно открыть центр в Крыму. Поскольку центр в Крыму — это был пилотный проект для Украины, для того, чтобы опыт и наработки центром могли быть тиражированы на другие регионы Украины. Этот процесс пошел. Опыт из центра нашего использован при открытии национального центра поддержки электронного управления в Украине. И теперь такие центры создаются в Николаеве, Ивано-Франковске, Львове, Днепропетровске, в малых городах, Славутич, Украинка и ряд других. То есть на форуме во Львове были представлены все города, в которых электронное управление уже начинает делать первые шаги. Может быть, вам будет предложено другое помещение? Не знаю. Об этом не было разговора предварительно? У меня был разговор на эту тему с городским головой, который сказал, мы вам подыщем другое помещение. Но дело в том, что я знаю ситуацию в Судаке, помещения, которые пригодны для деятельности центра, для проведения семинаров, учебы, госслужащих, потому что одна из задач центра — это создание единой системы подготовки, приготовки государственных служащих Крыма и держслужбовцев технологиям электронного управления и внедрение этих технологий в управленческую деятельность. Виктор Иванович, а вам не говорили, почему вообще возник такой вопрос? Говорили. Если не секрет. Службе безопасности нужно это помещение.
Именно ваше помещение или помещение вообще? В данном случае, так сказать, городской совет решил, что это помещение должно быть предоставлено службе безопасности. Но это городское помещение. Это помещение громады, то есть это городского совета. Ну, городская громада, значит, приняла решение такое. Значит, это надо полагать решение громады. То есть... Ну, будем надеяться, что вам будет предоставлено для вашего центра другое помещение. Будем надеяться. Не уверен, честно говоря, и не верю, потому что второй раз открывать центр, то есть в Судаке, в другом помещении, с теми требованиями, которые предъявляются. То есть нет в Судаке, я точно знаю, помещения, которое, в котором можно быть, разместить, скажем, компьютерные залы для проведения учебы, разместить другое оборудование мультимедийное и специальный сервер и тому подобное. Поэтому такого помещения нет в Судаке. А когда оно будет, это неизвестно, естественно, если оно будет вообще. Это раз. Во-вторых, переместить центр, то есть разрушив структуру его и воссоздать его заново, ни в города, ни в центре таких ресурсов нет. А доноров или спонсоров, которые второй раз начали делать ту же работу, которая длилась в течение 1,5 лет, естественно, нет. Спасибо вам. Спасибо. Будем надеяться на лучшее. Спасибо. Надеюсь тоже. Спасибо.